Прямо вот с утра большое поступление вентиляторов от Xiaomi. Есть разные модели, есть маленькие, есть большие. Вот про эту штуку я недавно рассказывал, появилось два новых цвета, моя любимая моделька. Как вы помните в обзоре, если смотрели, крепится на любую поверхность, это у нас в виде прищепки. Есть три режима и заряжается с помощью USB-C. Можно гибко регулировать его. И инструкция полностью на русском языке, это RST-версия.